О них не очень много рассказывают, не очень много известно, потому что, как известно, авиацию очень быстро перестали использовать в этой войне после нескольких невероятных трагедий. На днях вернулся с заданий командир этого экипажа. И сегодня приехал к нам Василий Мулик. Мы просим его подняться на эту сцену, а представит его известный волонтер, приехавший из Киева, Роман Синицын. Мы просим их подняться. Ну, насправді Василя мав представляти майк, а вони друзі, але у майках не вийшло якось проїхати. комбат 79-ї бригади, я думаю, всі знають. Ну, я не військовий, вам краще знати. Буде борт, прийде вертушка. Це завжди надія на те, що буде евакуація поранених, це надія на те, що буде група спецназу чи десантура, це надія на те, що підвезуть БК. Іноді, ну це як Василь вже згадував, іноді в Мі-8 набивали ну, по 40-45 чоловік. Тобто, ну там поранені, і люди, які е виходили з котла, стояли в кабіні пілотів, аби просто вийти. 31 серпня, 8 вечора, коли коли вертоліт під командуванням Василя здійснював черговий рейс в район виходу підрозділів Зиловайського котла з Краматорська. Вони летіли десь в район Гранітного. Біля Волновахів, в 50 кілометрах звідти, бортовий механік Кожелюк побачив пуск ракети ПЗРК по вертольоту і встиг крикнути Василю ракета по нам з правого борту. Ну Це буквально долі секунди. Василь заложив там критичний крен, ушов на, на малу висоту і фактично врятував екіпаж. І двох бортових стрілків, які були на борту, і врятував вертоліт. В той же час бортовий механік Кожелюк відстріляв всі теплові ловушки, і ракета ПЗРК перенавелась на одну з цих пасток. Це єдиний підтверджений випадок, коли екіпажу вертольота Мі 8 чи Мі-24 вдалось фактично врятуватися від ракети ПЗРК в Україні. Сьогодні ми нагороджуємо. я скажу несколько слов но ну, во-первых очень волнительный или волнующий момент я не знаю как правильно сказать я неизмеримо горд получить эту награду именно вот этот орден народного героя украины хотя мои деяния мои свершения они как бы они не такие заметные как ребята которые получают и получат ее после меня я хочу сказать слова благодарности людям, которые учредили этот орден и которые посчитали, что я достоин его. Спасибо вам, ребят. Я, я также хочу поблагодарить людей, которые э, причастны к тому, что я этот орден получил. Ну, во-первых, это мои родители. Именно они меня воспитали и вырастили тем, кем я стал. Также я э, хочу поблагодарить людей, которые вывели меня в небо, которые научили меня летать, которые научили меня в небе выживать и которые тоже причастны к тому, что эту награду я получил. Кроме того, я очень-очень хочу сказать огромное спасибо. Э, ну, вообще всем людям, которые, как бы, вот я летчик, я воюю или не воюю в небе, я хочу обратиться к пехоте, к тем, которые ходят по земле, которые воюют на земле. То есть даже не к пехоте, а к всем, кто воюет на земле. И к пехоте, и к морпехам, спецназу, десанту, артиллерии, танкистам, всем вот этим ребятам. Ребят, вам реально намного сложнее. И вы реально крутые. Не, не так. Вы нереально крутые. Именно вы, те, кто ездит, ходит, бегает, а зачастую и ползает по земле, это вы основа основ, не я. Вы щит и меч. Я только и могу, что сделать этот щит чуть-чуть крепче, этот меч немножко острее. Все остальное за вами. Также я хотел бы себе позволить с вашего разрешения немного... Сарказма и злой иронии. Я хочу сказать спасибо людям, которых, к моему сожалению и к вашему тоже, их очень, очень много. Я хочу сказать спасибо всем, кто заплатил продажному военкому, кто спрятался под юбкой у жены или мамочки. Я хочу сказать спасибо тем, кто сбежал за границу или кто просто посчитал, что это не его дело. За что я их благодарю. Я благодарю их за то что э, благодаря вот, их поступку я и такие, как я, и все здесь присутствующие совершенно точно знают, каким не должен быть мужчина и каким не должен быть гражданин. Спасибо, жалкие, трусливые ничтожества. <плодисменты> я бы хотел сказать несколько слов охота заканчивать на такой вот ноте, поэтому я скажу еще несколько слов. Нам там некоторое время назад обещали, что нам на границе стену построят. Ну, что-то там не складуха какая-то пошла у них со стеной, то ли деньги украли, то ли стену украли. В общем, непонятно, да? Одним словом, мужики, стена – это мы. И эта стена несокрушима. Слава Украине!